Мы пришли в кафе. Сейчас хотим покушать перед полетом. 2 часа лететь, да, мама? Да. Мы выбрали такую сумку. Был русский. Швейцарский. Марка Виктория Нокс. Это известная марка ножей. Можете посмотреть. Вот. Вертикальный нож для путешествий. Виктория Нокс. Виктория Нокс. Компания по путешествиям. Не спешите. Ставь сюда. Ну покажи. Смотрите, вот для воды, для бутылки, для воды. Она закрывается, да? Да. Ну вот, расширяется. Ну покажи хорошо. Ну вот, ну открой. Ну пиши. Вот это для воды. Когда не нужна вода, просто закрывается. Можно и зонтик ложить, я думаю. Зонтик, я думаю, не вместе. Войдет, если расширить А войдет. и мы с сумкой испортим. Все Есть. можно. Вот такая длинная ручка есть. Покажи. Ну не буду я Ну разворачивать. раскрой. А потом, как я ее буду носить, не буду. Вот такая короткая. Смотрите, вот такой вот. Логотип фирменный. О, так здесь Такой мини-рюкзак. для документов, для чего Вот для ключей, смотрите. Тут ручки нужно, записные книжки. Да что хочешь, документы. Это прячь. И еще Замки надежно, на какие замки, дай покажи. замки пластмассовые. Дальше не открыто. И внутри не открывается. Вот есть такое отделение. Темно, тут надо будет по-светлому. В общем, хорошо, мини-рюкзачок мы выиграли. Вот такая еще. Виктория Нокс. Так, пицца работает с 10, мы пойдем брать пиццу. Мама будет сидеть, я пойду заказывать. Вот мы взяли капучино. Вот такая кружечка марше. Кафе, да, марше. Ресторан. Вот так оно выглядит. Такого мы еще не видели, да? Да, в таких кружках. И ждем пиццу. Пиццу через 10 минут. Ты заказала? А с чем ты заказала? С тунцом. Вот, это моя самая любимая. Я приготовила руки обрабатывать. Это хорошо. Телефон вот заряжается. Мама, настроение боевое Да. и хорошо. Тут розыгрыш был в аэропорту, значит, Говори громче. розыгрыш был, мы выиграли в одном месте. Вот такое вот. Это что, клуб? А вот да, что это такое? Это как брелок. Я не вижу так. Держи вот как Держу. Вот видите, а вот, да. Переверни, пожалуйста.
Авольта. Клуб Авольта. Мы посмотрим, что Его такое. так сворачивают. Клуб Авольта. Может, вы напишите нам, что такое клуб Авольта, да? И от них же были... Вот такой пакетик был. Да, нам пакетик. Да и коробочка хорошая, такая приятная. Да, лаковая. Потом в другом месте мы выиграли ножик. Ой, это сумку мы показывали. И вот эта фирма ножи. Вот они. Виктория Нокс. Это шоколадные ножи, 3 цветов. Да. Черный, молочный шоколад, еще какой-то. А это фирма Еще был Мамут. мамут, розыгрыш был. Ну, короче, Курточки, выиграли. одежда такая фирменная, одежда. Надо Горная. было бросать там монетки и попасть в гору. Я ничего не выиграла, дочка выиграла. Гигиеническая помада. Это хорошо. Тоже хорошо, тем более для бура она очень хорошая. Вот такая пицца. Покажи. Вот, он сам много, как мы любим. Покажи, как хорошо. Вот показываю. 2 тарелочки. Сейчас можно резать. А руки обработала? Давай ты будешь резать. Давай. Какая здоровенная, да, мама? Такая, мне кажется, и на 3, и на 4, если люди помимо этого, да, мама? Я бы тебе рекомендовала пополам, Так они разрезаны, Света. да? А, Я начинала резать. да нет, она разрезана. Она даже уже и разрезана. Куда это меньше половины? Одинаково Да пополам. нет, она... Ну пополам, ну Да чё, нет, пополам. мама, ну я не страдаю Ну, этим. смотри, на вот разрезано Да, пополам. мама, я ладно возьму тогда и пополам. Не, это тебе. Это. Давай дели пополам это, а потом... Света, ну она разрезана. Хорошо, пополам. я буду Как есть я ее это. буду делить еще? Как ты? Она как разрезали, я его сняла на вечер. Тебе еще одну дольку сейчас. Мам, подожди. Мама вот режет. С оливками, все как я люблю. Так, это твоя? Это моя. Потом В общем, вот так мама берет кусочек. Такой красивый кусочек, да? Покажи. Какой красивый кусочек. Ну, давай пробуем. Вот итальянцы говорят, кто-то ест руками пиццу, кто-то вилкой и ножом. А ты как думаешь? руками. А ты салфеток не взяла? Нет, не взяла. Сейчас ты пойдешь и возьмешь. Хорошо. Мне еще 5 рук не хватало. А наши знакомые едят вилкой и ножом. Вот такое капучино будет. Вот у нас перед взлетом
завтрак, обед. Да, мама? Всем приятного аппетита.